Здравствуйте! Каждый год 8 апреля отмечается Международный день ромов. Это одно из самых многочисленных этнических меньшинств в Европе, и этот праздник отмечают сотни тысяч представителей этой нации, живущих на территории 60 стран, в том числе и Молдовы. Сегодня у нас в гостях двое представителей этой нации. Господин Николай Радиц, председатель Ромского национального центра. Здравствуйте. Здравствуйте. И господин Ион Букур, наблюдатель по правам человека. Здравствуйте. Здравствуйте. Также сегодня наша программа пройдет в формате телемоста. Сегодня с нами на связь выйдут наши коллеги из Камрата. Елизавета, здравствуйте. Представьте нам своих гостей. Спасибо, Диана. Здравствуйте, уважаемые участники в центральной студии. 8 апреля 1971 года был учрежден Международный день ромов всего мира. В Молдове впервые День цыган стали отмечать в 2002 году. А вот когда стали праздновать этот день у нас в Гагаузии и какие мероприятия проводятся в канун этого праздника, мы хотим поговорить в рамках сегодняшнего телемоста с нашими участниками. Итак, в Камратской студии Сергей Константинович Думиника, председатель общины ромов в Гагаузии, Блудой Валерий Дмитриевич, заместитель председателя общины, и члены общины Виорика Митаки, Блудой Даниела, Блудой Феличия и Станку Василий. Здравствуйте, уважаемые участники. Здравствуйте. Диана, в таком составе мы сегодня готовы к дискуссии, пока передаем вам слово. Спасибо, Елизавета, у вас очень много гостей сегодня. Ну что ж, я хочу спросить у своих участников, вы празднуете этот праздник 8 апреля? Конечно, давайте я тоже поприветствую наших коллег на ромском диалекте. Тевем Бахтале. Вообще-то мы уже начали с понедельника праздновать, потому что мы посвятили целую неделю действий для того, чтобы посвятить вопросам Дню ромов. Вот сегодня у нас даже есть, мы будем презентовать книгу. Вот сейчас даже происходит вот эта презентация в университете Популара, который находится на Коробчана 17. И ее издатель, как бы автор этой книжки, является Иван Думиника, что является в то же время сотрудник Академии наук, работает, а также общественный деятель. Вот это радует. На 8 у нас есть круглый стол, а также мы планируем какие-то мероприятия с молодежью. Этот круглый стол будет проводиться и Бюро межэтнических отношений, а также при этом соучаствуют и общественные организации, включая наши организации. На 9 есть мероприятие с Министерства здравоохранения, который посвящен для ромов и здоровья молодых. Опять же, мы участвуем. Как бы есть вот такие действия, которые происходят на национальном уровне, а также есть круглые столы, которые проводятся на местном уровне. Вот тот факт является, что вот будет происходить такие мероприятия в Камрате, а также есть вот в Хончеште у нас было 5 апреля, на 10 уже есть в Дроковский район. И как бы вот собирается пару районов, которые, скажем так, есть и много ромов живут в этих местах, и как бы есть и проблемы, поэтому как бы и проявляется интерес к тому, чтобы обратить внимание вот на такое. И мы посвящаем целую неделю вот именно для показать, какие у ромов вопросы, с одной стороны, в том же время, с другой стороны, как бы бороться с теми предвзятые отношения, которые существуют у ромов, а также возможность, чтобы показать или узнать ромов поближе и так далее. Культуру, и традиции. И, конечно, потому что это они очень красивые. Да. Господин Букур, как давно вы празднуете этот праздник? Праздник 7 апреля мы уже празднуем очень давно, как бы сказать, и не только в Молдове. Этот праздник празднует ромы и в других стран, где живут ромы, во-первых. Во-вторых, День ромов это не только означает, чтобы мы встретились, пели, танцевали, и обсуждать многие другие вопросы, что касаются проблемы ромов в Республике Молдова. Что касается как давно, это было постановлено в 7-м конгрессе в 1972 году, что является Днем ромов интернационально. Скажите мне, пожалуйста, как вам удается сохранить традиции и культуру
в первозданном образе, я не знаю, не меняется. В разных странах, возможно, адаптируется, но все равно остается одним целым. Ну, я вам скажу, что вот наши традиции, они как-то преобразованы с разных культур, где они побывали, взяли по маленький такой элемент и внедрили в свою. И вот поэтому наша культура как бы интересна, потому что она является и общей, и как-то связывает, и дотрагивается до другой культуры, потому что у нас очень много есть элементов балканского элемента, да, а в Балкане кто? И болгары, и греки, и сербы. Они, да, они, по-видимому, все как бы разные песни, но все-таки наши элементы можно видеть в наших песнях, в наших танцах. А также есть вот сейчас на территории Басарабии, если посмотреть, немножко разное, чем от Румынии, потому что у нас внедрено немножко элементов русского культуры, да, вот у нас поют, ромам нравится петь романсы, да, это романсы, это все-таки знакомо от русской культуры, то, что они поют как бы с более высоким тенором и как бы более длинные такие песни. В балканских они более быстренькие, вот такие как бы более горячего такого, скажем, элемента. Поэтому вот здесь, на бессарабском территории, мне кажется, что здесь как бы вот внедрены все элементы, и поэтому, скажем, есть понемножку для каждого. Понимаете как? И поэтому она и интересна, и слушать, и как бы в ней можно найти и любовь, там, и страсть, там, и можно найти там... Страсти очень много. Да, и иногда и говорится о бедах, потому что музыка всегда говорит, или танцы показывает то, с чем сталкивается народ, да, и это во все времена вот было. Поэтому в музыке можно видеть все то, что мы видим по длине всей нашей жизни. Господин Букур, у ромов есть свой гимн, как и свой флаг. Ромы знают свой гимн? Дело в том, что да, гимн есть, но, может быть, не знают все, но которые официальные лица, лидеры, они знают, и, конечно, его... Если можно добавить здесь к этому вопросу. Понимаете, у ромов нету письменной памяти. Мы все передаем с поколения в поколение словно, да, для наших детей. У нас нету письменности, у нас нету как бы письменного языка, у нас нету как бы... Вот история для нас это на громкий вопрос. Поэтому то, что мы передается, и то, что мы сохраняем, это все слово к слову, да, от матери к ребенку и так далее. Поэтому сейчас, на данный момент, все, что мы говорим о гимне, о флаге, о Дню Рома и так далее, это не является как бы письменный вопрос. Они где-то встретились в 71-го, тогда провозгласили, что вот это является гимн, вот это является флаг, вот это наша символика и так далее. Но это было передано или создано только для тех, которые являются лидером, скажем, и так далее, для активистов в этой сфере. Поэтому до каждого еще не дошла эта идея. Но люди уже в песнях есть, которые, скажем так, связывает. Потому что вот если взять гимн, может быть, вы знали или видели, слышали, он называется «Гелем-Гелем», да, он как-то был взят с тех времен, когда ромы были депортированы. Они имели очень, вы знаете, что во время Второй мировой войны, в особенности евреи и ромы и другие группы были очень притеснены, а также казнены то, что не фашистами, да. Вот они придумали песню. И эта песня как-то объединила всех ромов из разных стран, потому что война была не только на территории, скажем так, России, Украины и так далее, они были на много территорий. И объединили вот этой музыкой их, и они передавали слово в слово, потому что они слышали. И вот до сих пор сохранилась вот эта маленькая связь, которой они сказали, да, эта песня нас связывает. И они создали вот для этого, придумали, что это должен быть как гимн для того, чтобы опять же объединить их, чтобы они шли дальше, чтобы они были более сильными и не боялись тех
факторов, которые и вот мы встречаемся на сегодняшний день. Скажем, вопрос дискриминации, который, скажем, вопрос безработицы, вопрос малообразования и так далее. Очень много вопросов, потому что мы должны знать, история повторяется, оно не повторяется в то же время. Поэтому мы боимся, почему вот сегодня взять и в других семействах, учить детей с малых лет то, что было, с чем прошел, каким вопросом встречался его отец, мать и так далее, для того, чтобы предостеречь ребенка от того, чтобы это не повторилось. И если даже оно повторяется, чтобы он знал, как вести себя в такой ситуации. То же самое и мы хотим это для нашего народа. Вот песня является вот таким гимном, чтобы приучиться к таких ситуациях. Ну, я бы здесь еще хотел бы сказать, но только по-румынски, если будет можно. Пожалуйста. De fapt, istoria romilor, deci pare a fi cu neputință de a prezice concret istoria romilor, pentru că nu găsești nicio istorie mai confuză și mai falsificată decât cea a romilor. Istoria romilor până în secolul XV pare a fi un teren al ipotezelor sociale, care nu poate să fie determinate mai concret. Atât mai mult romii sunt acel popor care este un popor nomad și de fapt în conversația lui, în vorbirea pe care el o vorbește între noi, deci sunt multe cuvinte persane și grecești, armenești, pentru că unde mergeau tot aveau comunicare cu mai multe naționalități și luau cuvinte de la mai multe naționalități. Așa că noi putem să spunem că romii, dacă s-au fost stabiliți în Republica Moldova și spunem că Republica Moldova este țara în care trăiesc romii de aici, sunt cuvinte mai multe din limba română decât în alt țară. La fel putem să tragem atenție și în Rusia. Deci romii din Rusia vorbesc cu dialecte din limba rusă. Și la fel și în alte țări. Мне вспомнился факт исторический, очень интересный, который очень мало известен. Я бы хотел о нем говорить. Такой известный армянский писатель Микоян, он написал, как-то он был в съездах и был на одной встрече в одной из западных стран. И там он встретился с ромом. Это говорится еще о временах 12-13 века. И он не знал, изучал всю эту историю, потому что на территории Армении их было очень мало. Сейчас они еще меньше на территории Армении. Но когда он узнал о них, он начал уже более детально изучать тот факт. И он начал сравнивать тех ромов, которые находились в Армении, с Балканов и с западных. И что самое интересное, он говорит о таких моментах, которые никто об этом даже не знал. Потому что мы знаем все, что история ромов, она тянется с Индии, да, что мы оттуда и шли через Персии, через Балкан, и вот дошли до Европы, и уже через Балкан уже начали внедрить в Европу. И интересный факт, он говорит о том, что никто не знал ромов до их пришествия на этих территориях. Но они были хорошими ремесленниками, они кузнецами, как бы они первые, которые привезли это ремесло в Европе, ну как бы показать, что они хорошо работали металл, железо, но также хорошо работали и с дорогими металлами. И вот когда они увидели, начали их очень хорошо к ним восприниматься. Они ходили друг к другу в гости, они ходили, делали столы, встречали. Но еще, при том, что они работали вместе, они были еще и музыкантами. Поэтому они всегда радовали людей, их ждали везде. Но в те времена надо учитывать еще одно. Были люди, которые крали от друг друга. Или были как бы, и они их назвали изгоями. Или их казнили, или их, ну как бы, как те же бандиты. Учитывая тот факт, что ромы не жили в домах, они всегда жили вот как бы... Кочевниками. Да, кочевниками, но жили в этих тентах, да, как бы в то время. И когда они жили там примерно в лесах где-то поблизости, эти бандиты, они тоже скрывались от них и встречались, им же нужно было где-то разогреться, что-то покушать. И они, ромы, всегда укрывали их.
Понимаете, они стали друзьями с этими. И люди узнали об этом, и после этого начали уже их не любить, не принять, потому что они говорят, вы укрывали этих бандитов, начали их уже допрашивать и так далее. И вот как бы вот такая ситуация сразу, это поменялось где-то в 15-16 веке. Но эта книга я читал недавно, и даже встретился с одним представителем Армении, он мне очень понравился. И я вот ищу эту книгу, найти действительно, потому что она является вот один шедевр, потому что те факты, которые говорятся в таких ситуациях, его рассказывает только он. Я тут собрала несколько мифов о ромов. Давайте. Мы к ним вернемся чуть попозже. Сейчас мы перейдем в Камрадскую студию. Я просто попрошу или развеять, или действительно посмотрим, правда это или нет. Да, Елизавета? Спасибо, Диана. Ну что ж, уважаемые участники, я бы хотела начать наш диалог с того, чтобы вы рассказали немного о том, как отмечается этот день у нас в Гагаузии и какие мероприятия у нас проводятся. Сергей Константинович, давайте я вам адресую этот вопрос. Можем начать сначала, что в 2002 году ныне покойная мама Доминика Мария Захаровна, она начала праздновать День ромов у нас в Гагаузии. И с тех пор мы стараемся каждый год объединять цыган. Воспринимаем этот праздник как возможность объединиться, как возможность рассказать друг другу о своих проблемах, найти какие-то пути решения их, поделиться своей культурой и традицией, показать то, что мы умеем, потому что во все времена ценилась в первую очередь наши танцы, песни, наша артистичность, она всегда была известна, тем более здесь, на юге, всегда были известные музыканты, многие известные музыканты вышли именно из юга. Ну, говорить об особенности я не хочу, но то, что народ ромов талантлив, это ни у кого не вызывает сомнения. И поэтому мы с радостью воспринимали этот праздник, чтобы показать свою культуру и старались объединить ромов именно в этот день, потому что мы так это и воспринимаем. Но потом уже, когда я стал председателем цыганской общины, я тоже создавал. Когда вы стали председателем? Я стал председателем общины 5 лет назад, уже после смерти мамы. И вот в этом моменте произошло, то есть реализация самого главного закона для ромов — это преемственность поколений, потому что у нас это было всегда так. То есть те традиции, которые она оставила после себя, мы пытаемся и продолжать. И мероприятия наши основывались на том, какие проблемы скапливались за год, потому что мы встречаемся, радуемся, веселимся, но за год набираются какие-то проблемы, какие-то сложности в плане образования. Вот девочки, которые присутствуют в студии, они захотели создать свой цыганский коллектив, потому что то творчество, которое в них внутри живет, да, оно не должно умирать. И мы держимся за эти наши ценности, которые нам передались из поколения, чтобы продолжить. На сегодняшний момент у нас самый главный вопрос — создание танцевального коллектива, потому что это тот невостребованный сегмент, который живет в нашем народе, и он должен реализоваться. А скажите, вот сколько ромов у нас проживает на территории Гагаузии? У нас проживает в районе где-то 300 семей, если полностью Точной взять. статистики нету, Точной статистики нету, потому что миграция происходит, и уследить за миграцией невозможно. Ну, примерно, плюс еще и документированность. Ну, примерно 300 семей в районе 1000 человек. Но проблема еще в другом. Можно сделать перепись населения именно конкретно для этноса ромов, но и попытки такие были не один раз, но у нас есть еще одна проблема возникает. Я думаю, что она, наверное, не только для Гагаузии, для всей Молдовы, что многие ромы перестают себя ассоциировать, они ассимилируются в культуру, да, они остаются такими же ромами, но они не хотят. Возможно, это или выход от скрытой дискриминации, который есть, выход от скрытой дискриминации, или нежелание себя ассоциировать. Вот какие есть у нас вот обычаи, традиции вот у ромов и как они соблюдаются? Вот немножко о культуре расскажите нам, пожалуйста. Ну, о культуре в данный момент то, что девочки хотят создавать свой танцевальный коллектив. Танцевальный коллектив. Есть многие девочки, которые имеют свой потенциал, и я думаю, что перспектива
для них в дальнейшем этом плане очень большая. Хорошо, они создадут коллектив, а кто будет поддерживать этот коллектив? Ну, можно Да, я конечно, скажу? Просто местные публичные органы власти, они оказывают нам поддержку. Я не хочу говорить конкретно, но то, что за эти 10 лет и существования цыганской общины, вообще-то 15 лет, мы уже наладили какие-то определенные взаимоотношения. И мы обращаемся к органам публичной власти с какими-то проблемами. Пока что мы не видели. Ведь смысл создания организации какой? Чтобы мы могли свои проблемы открыто говорить. Да, чтобы мы могли с властью решать эти проблемы, чтобы мы совместно, потому что проблема ромов это не только проблема внутри ромов самих, но это проблема всего государства, и мы должны выносить ее вот в таких, решать общие вопросы даже в таких телемостах, которые сейчас происходят. А скажите, вот можете ли вы отметить какое-то ущемление прав, скажем, людей вашей нации и какое-то непредвзятое отношение к власти и к вам, или среди населения вот чувствуется? Все-таки не сравнить, конечно, сейчас то время, которое сейчас происходит, и то, что было во время геноцида ромов, когда мы вынуждены были, тогда было уничтожение ромов. Сейчас мы живем в демократическом государстве, да. Как говорят, что демократическая форма правления это не самая идеальная, но лучшего общества и цивилизация не придумала, поэтому мы живем. И поэтому сейчас уже нету таких явных признаков, которые бы указывали на дискриминацию. Но стереотипы, к сожалению, и предрассудки, которые живут в обществе, передающиеся из поколения в поколение, они имеют свое место все-таки. И не в открытой, конечно, форме. Но то, что мы хотим показать хорошее, это, наверное, тоже как средство того, чтобы избавиться от этих предрассудков, помочь людям избавиться от них, чтобы не только, чтобы общество к нам открыло, распахнуло свои двери, и чтобы та ментальность, которая существует в самом ромском народе, тоже не мешала нам открыться к обществу, потому что это дорога с двух, как бы она должна идти напротив друг друга, то есть мы должны идти напротив друг друга, но никак не врозь, поэтому... Спасибо. Девочки, вы пришли к нам сегодня в студию в таких ярких костюмах. Ну расскажите вот про ваши костюмы, традиции, вот где вы шьете, где вы покупаете эти костюмы? Кто скажет? Мы шили портнихи. Портнихи? Да. Почему такие цвета? Ну, нам нравятся такие яркие покажите цвета. нам ваши костюмчики, можете даже встать. А ну. Вот эти вот украшения, что означает? Монеты? Монеты? Ну, нам нравится, когда звонки, вот это танцуют, нравится нам. Ага. Почему синий, красный, вот такие яркие цвета, почему? Ну, я могу добавить. Добавьте, конечно. Костюмы это все-таки говорит о том, что мы выходцы из Индии. Так. Потому что если смотреть на индийские костюмы, то они очень схожи. Очень схожие даже. И цвета, и... Ну вот ваши костюмы, юбки, они длинные, да? Никто же не танцует в коротких юбочках. Вот что это означает? Почему такие вот длинные, роскошные? Я тоже хочу сказать об этом. Конечно. Это означает о том, что у нас издревле были такие обычаи, чтобы женщина скрывала, потому что скрывала, допустим, части тела, да? Части тела определенные, да, потому что вот это и есть культура какая-то, вот с этого и начинается, то есть строгость по отношению к детям, послушание молодого поколения старшему, вот, и само по себе это и перешло и как бы и на одежду, чтобы сохранять вот эти традиции, которые. Но сейчас, к сожалению, уже этих традиций нету. Не знаю, для кого-то к радости, для кого-то, к сожалению, кто-то хочет придерживаться этих традиций, кто-то считает это необходимым для себя в семье, кто-то, потому что мы живем в свободном уже мире, и каждый ром, каждый цыган, говоря старым языком, он самостоятельная личность и требует в себе уже такого, как говорится, демократического отношения. А еще я хотел момент один сказать, что золото, вот манисты, которые есть, это все-таки, как вот Валерий верно подметил, мы выходцы из Индии,
А ромов всегда считали народом, идущим за солнцем. То есть золото у нас ассоциировалось всегда, золотые монеты ассоциировались с солнцем. И мы вот шли за этим солнцем, начиная с Индии. И вот 1000 лет уже идем к своему счастью. И сохранили это. Да. Вот участники в центральной студии говорили немножко о том, что есть герб, флаг. Вот расскажите, вот вы принесли флаг. Да, я приоткрою немножко завесу, там произошла чуть ошибочка. Дело в том, что в 1971 году был Международный конгресс цыган в Лондоне, недалеко, 20 километров от Лондона. И целью этого Всемирного конгресса цыган было символизировать, создать какую-то определенную символику, вокруг которой могли бы объединиться, чтобы это было движущей силой к тому, чтобы они отошли от этих вот старых, допустим, стереотипов, от кочевничества, от чего-то еще, чтобы они могли организовать свои цыганские организации, общины на местах, чтобы решать вопросы ромов, потому что он очень разобщенный, и 80 диалектов накладывает очень сложности в объединении в каком-то определенном. А вот этот флаг единый флаг, для всех? Флаг единый и обязательный для всех. Да, для флаг всех. единый и обязательный для всех Колесо. стран. И сейчас недавно уже присоединились и Россия, и Украина, и Молдова. И я здесь впервые 3 года назад в Гагаузии главе Гагаузии представил этот флаг. И синий цвет означает цвет неба, потому что то, что видели всегда ромы, потому что да. И синий цвет неба, но он символизирует не только небо, но и духовные ценности. То есть, чтобы народ ромов ближе был к духовности. Зеленый цвет — это все, что растет на земле, и земные ценности, которые тоже неотъемлемы от духовных. А колесо от телеги 16 чакрами — это путь к прогрессу, то есть это наставление. У них было наставление, они хотели этим самым дать наставление ромам, чтобы они двигались к прогрессу и решали какие-то свои вопросы в этом плане по сохранению традиции и культуры, при этом не теряя. Ну что ж, а вот какие культы характерны для ромов? Вот культы в семье, материнство, культ возраста есть, сохранились по сегодняшний день? Вот Валерий может сказать, есть у нас культы? Я скажу так, что большинство не теряются эти вещи. Но отношение вот младших к старшинству тоже сохранилось по сегодняшний день у вас? Опять же, я скажу, что они теряются эти вещи. Ага. Просто нужно с молодежью работать, почаще встречаться, почаще объяснять, что, как, где. И создать какой-то, наверное, центр, то есть, так скажем, цыганский, чтобы наши дети туда ходили. У вас всего этого в Гагаузии сейчас нет, да? Нету. Есть планы на это, но не знаем, как будут реагировать на это власти. Девочки, вот есть хорошие девочки, которые могут, и мальчики. Если честно взять, то в последнее время вот я замечаю, что наша молодежь, ни один из ребят вот, не знает на гитаре даже играть. И это очень плохо. А кто их обучает? Обучать, опять же, нужно финансы на это, чтобы покупать инструменты. Человек, который был занят ими. Опять же, упирается в то, что негде это все делать. Нет у нас места и не выделено для этого места, не выделено средства для этого. Это нужно, все упирается в финансовую систему. Ну что ж, спасибо вам за интересную информацию. Я думаю, что во второй части у нас будет более музыкальная. Пока передадим слово центральным нашим участникам. Ну а во второй части наши девочки станцуют, нам обещали, по крайней мере. Значит, станцуют. Хорошо. Тогда я начну со своими мифами о ромах. Ну, не 10, тут их меньше. Цыгане – кочевой народ. По сей день цыгане – кочевой народ. Вообще есть? Остались кочевые цыгане? Мне трудно высказаться в этом вопросе. Может быть, исторически когда-то это было? Я интуитивно скажу «да». Еще есть? Конечно, потому что надо учитывать тот момент, что ромы живут во всех странах мира. Как ни странно, вот пару лет назад я встретил человека из Африки и сказал, что там тоже живут ромы. Так что интуитивно скажу, что да, что есть. Потому что когда мы говорим
о цыганах в негативном аспекте, да, всегда воспринимаются те люди, которые живут на край общества, да, как бы самые бедные, самые такие как бы необеспеченные людьми. Поэтому, скажем так, те люди всегда довольствуются теми возможностями, чтобы живут благодаря своими возможностями, мигрируют с одного места до другого, потому что они находят себе там ну, что-нибудь для крова, да. Поэтому я интуитивно скажу, что да. Но в нашем пространстве давно уже нет. Потому что знакомо тот декрет при 56-го, когда к власти пришел только что, ну, в 56-м, кто был у нас в Советском Союзе. Я не помню, меня еще не сейчас было. Сейчас не вспоминается его имя. И он дал указ, чтобы Хрущев? Да, Хрущев. Никита При Хрущеве, да. точно. При Хрущеве дал этот указ 56-го, чтобы оседлать всех кочующих групп, включая то, что они в большинстве это относятся к ромов, потому что они были тогда кочующие, чтобы оседлать их и по возможности для них найти работу, внедрять их в школах, дать им где жить и так далее. Вот такой вот закон был. И начали не бороться в большинстве, потому что в России было не так уж много, большинство ромов жили тогда в Молдавии, на Украине тоже меньше. Но при Советском Союзе, когда вот это начался этот вопрос, очень много массов ромов мигрировали в Советском Союзе, и до сих пор их даже там называют молдаване или кишиневцы и так далее. И вот так начался вот этот процесс. В Европе он начался немножко раньше, но не при усиленной такой, не форсированной форме, более, скажем, свободной и так далее. Ну, надо воспринимать, что там более говорится о уважении к прав человека, и там уже по-другому относятся. Но там еще есть не оседлые, а полукочующие, да, потому что их можно найти вот в Париже, если идете в Париже на окраине Сан-Дени или там других окраинах, есть такие таборы, они их называют, потому что их на французском они «эрдекёль» называют, они еще живут в этих, как их называют, вот этих трейлерах, машинах, да, где у них там кровать, там спальня, все остальное происходит на улице, как бы то, что они готовят для ужина, то, что они воду. Но и так это далее. кочующие, да? Ну, это полукочующие, я бы сказал, потому что они же не те кочующие, как жили раньше, да, потому что все-таки они приспособлены к другими возможностям, к другими уже и так далее, и так далее, и так далее. Вот поэтому говорю, что есть, но как бы... Второй такой миф. Да. У каждой цыганской семьи много детей. По сей день это так? Дайте я отвечу на молдавский, потому что я по-русски плохо вижу. Eu aș spune că în ziua de azi romii un pic s-au mai înhitrit, spun așa, da? Pentru că din cauza sărăciei și stării financiare, deci nu mai e, cum spune, nu mai au când să crească copii sau nu au posibilitatea de a da naștere mai multor copii ca să crească. Nu cred că este în ziua de azi așa accentuat că familiile de romi. Deci, într-adevăr, mai înainte, mai de mult, era accentuat familie că romii aveau familii cu un număr mare, da? Pentru că bogăția unui rom, ăștia sunt copiii lui, familia lui, da? Și nu banii sau altceva. Dar în ziua de astăzi, cu părere de rău, romii nu prea au, cum spune, tendința asta de a face mai mulți copii. Я вот скажу по-другому. Вот на сегодняшний день в разных обществах, я имею в виду разных стран, семьи, цыганские семьи, это по-разному они видны. Потому что вот я был недавно в Хорватии. Что мне было интересно, потому что нас ввели в одно село, где жили только ромы. И я видел очень много детей. И когда я спросил, сколько детей у семей ромов, потому что было очень много детей. И там очень интересно, что школа была в соседнем селе, там все в соседнем селе, а детей было очень много. Мне сказали, здесь у них очень много детей. Я спросил, почему так? Тогда мне объяснили, система
компенсации, социальных компенсаций, вот эти фонд социальный. Для каждого ребенка там дают по 150 евро в месяц. Поэтому выгодно иметь больше детей, потому что если с каждого ребенка по 150, с каждого ребенка, не то, что от второго уже уменьшается, да? Если у него 4 детей, у него 600 евро. Можно Если родители не работают, то можно жить на этих деньгах. К сожалению, у нас не так. Потому что у нас труднее с этим вопросом. У нас на социальных выплатах никто не живет. Наоборот, страдает от этого. Поэтому у нас тяжелее. Есть семьи, которые имеют много детей, но их очень мало. Такой еще миф. Цыганами управляют бароны. Барон управляет или какая у него функция? Жаль, что господина Чирар сегодня нету, я его пригласила, он, к сожалению, не смог прийти, он бы ответил lучше, naверное, на этот вопрос. Eu aș răspunde pentru mine. Deci, baronul este o persoană care, de fapt, are autoritate între romi, este o persoană care, la noi, cum spun, la noi în Republica Moldova mai mult dezvoltați lideri, pentru că în fiecare comunitate au liderii lor, da? Spre exemplu, în Soroca este domnul Artur Cerar, în Drochea altcineva, în Otace altcineva și în mai multe comunități care sunt populate compact de romi au liderii lor. Dar într-un mod, dacă el este baron sau avem baroni, adică nu poți să vii și spui că tu ai să faci lucrul ăsta. Не управляет жизнью всех ромов, всех цыган барон, да? Давайте я вам по-другому скажу, чтобы вы поняли. Значит, слово барон это не наше слово, это присужденное слово. Потому что в молдавском диалекте барон есть, да? Но в цыганском языке нету слова барон, но есть слово баро, что значит большой или важный, да? Вот действительно, когда они кочевали, всегда у ромов был кто-то, который лидер, который их вел, примерно, надо идти туда и туда. У них был и стабор, то, что является группа, где они решали все вопросы, но был и баро. Это во всех структурах мы должны воспринимать, что есть председатель, там, директор и так далее. У нас тоже это было. Может быть, и где-то в каких-то селах тоже это сохраняется, потому что идешь в село, кто у нас самый важный ром среди людей. Есть один, вот к нему идите, обратитесь, у него все узнаете, у него и так далее. Есть у нас, поэтому всегда между нами он назывался барон. Услышав это слово, они воспринимали как слово барон. Поэтому и уже дали это слово барон. Ca în fiecare comunitate există și primari, la fel și... Значит, у нас есть этот, но он как бы является тот уважаемый человек, который достиг чего, человек, за кого надо идти, который что-то достиг в этой жизни и может научить других, чтобы они меняли свою жизнь по возможности. У него всегда были самые хорошие связи с другими группами и так далее, и так далее. И мой последний вопрос, последний миф перед тем, как дать слово Камрату, потому что там веселье, там танцы. Да. Все цыгане, все ромы умеют играть на гитарах и гадать. Так ли это? Ну да, это тоже интересный миф, я скажу, что где-то он имеет свое оправдание, где-то нет. Да, действительно, музыка является тем выражением своего культуры и обычаев, и те возможности, с кем они сталкиваются, это музыка. Во всех народах музыка является факт, у каждого своя передавая есть музыка, свою, да. И у нас действительно, и она как бы связывает, как я сказал, что она А все женщины гадают? С гаданием я вам скажу другое. Действительно есть этот миф, потому что где-то он оправдывается, где-то нет. Потому что есть люди, которые действительно имели этот дар, потому что все-таки, живя на периферии общества, они жили с какими-то... Между прочим, надо сказать, что люди, ромы, они верующие люди. И верили, всегда у них был кто-то, который предсказывал, куда идти, что надо делать и так далее. Но учитывая тот факт, что в обществе начали уже этим воспользоваться то, что действительно есть мир, и они сказали, что они все гадают. Но не все гадают. Есть люди, которые имеют этот дар и могут это делать, он, может быть, передается по наследству, но опять же, надо всегда чувствовать. Да, поэтому я говорю, есть и мошенники, которые воспользуются этим именем и идут просто, учитывая, назвав, что я вот увидел, что она цыганка и так далее, она гадает. Не все гадают.
Не все верно могут вот это сказать. Поэтому надо остеречься и от тех, которые неправильно говорят, но а также надо, если те, которые гадают, ну это тяжело. Потому что вы играете на гитаре? Я на гитаре, мой отец был ремесленником, он был кузнецом. Я не с музыкальной группы, поэтому скажем, то, что мне передавал отец, это была его возможность работать с металлами, скажем, вы играете на гитаре? Нет, к сожалению, Ну, мой вот отец все. тоже как бы ремесленник и тоже не играет. Но я хочу сказать, eu aș vrea să spun ceva. Deci într-o companie ne-am gămit mai mulți persoane de etnie romi și acolo cântau niște muzicanți și o persoană de fapt care cânta tot era de etnie romă și spune că nu există rom care să bată doba. Și atunci hai să batem tot să vedem. Și eu am bătut, alții au bătut, când o persoană tot etnic rom, nu a putut să bată, să ții ritmul la dobă. Și atunci spune că ăsta se uitau toți strani la dânsul, dar cum așa? Am să înseamnă și că nu sunt țigan sau nu sunt rom? Но мои родители с малых лет дали мне, чтобы я учился играть на аккордеоне. Так что на гитаре... Все равно с музыкой вы как-то связаны. Но зато мы танцуем хорошо. Ну, я сегодня не попрошу вас танцевать, потому что нам станцуют в Камрате, но в следующий раз, возможно, вы станцуете. Николай родится. Мы готовимся, но наши коллеги покажут нам, как они. Елизавета, мы ждем. Спасибо, Диана. Ну что ж, уважаемые ромалы, центральные студии ждут от нас зажигательных танцев. Я предоставляю вам слово, Сергей Константинович, пожалуйста. Уважаемый Николай и уважаемый Илон, мы хотим вам сделать приятное. Вы до следующего эфира, пожалуйста, потренируйтесь, чтобы вы тоже станцевали и сделали подарок. А сейчас мы хотим вам сделать сюрприз. И не только вам, и также всем ромам, И всем кто телезрителям. смотрит, и всем телезрителям. Да, хочу сказать вам спасибо всем и всем ромам с праздников, благополучия. Ты делал сауранги бакса со стимос. Ну что ж, да, передаем эстафету нашим девочкам. Спасибо вам большое. Я так понимаю, что вы нам и песню споете. Ну да, можно и песню спеть. Ну давайте. Ради наших цыган. Все ж таки праздник. Добрий день, ромали, з позаранку. Извините, ма, полсобагал. Не подумайте, упал туннель.
сере роминди, ми на ракірам. Тут сам Забайкальському, ми Сибірському, а й російському ночевому. Перекрест при общества достойны, на мангалы больше ничего. Раньше роба пена, гулинена, и на сесу делу не совой. Сокърдете акана руменца, на пола саме яке завре. Так пожелаю мету менге щастя, Тежу він семенца федеди. Пескире семенца веселится, и младший роменты на быстре. Пожелаю мету менге счастья, ни на год, ни на два, навсегда. Пескире семенца веселится, и младший роменты на быстре. Спасибо большое, спасибо, очень красиво. Скажите, где вы учитесь, кто вас учит, что вы заканчиваете, музыкальную школу? Нет, я не закончил ни музыкальный, ничего. Такого нет, я сам. Сам. Если сказать честно, то если помните, раньше вот здесь ниже перед Ялпугом реки была такая улица, Цыганская улица, там, где мы все выросли. Вот и Вася Станку на этой улице жил, и я жил на этой улице. Там нас очень много выросло людей, которые все с моего возраста, все мое поколение, все как один знали на гитаре играть. Мы друг от друга учились. А девочки, кто вас так красиво научил танцевать? Где вы Самое учились? больше, если нас честно, то мы самоучки. Тоже самоучки. Ну а как? Вы же должны у кого-то перенять вот эти танцы, движения, все ж таки. Где брали маму, у родителей, Мамы, папы, У бабушки. старших сестер, Да. Ага. у бабушек, у тети, кто вот именно танцует красиво. Обычно вот как на свадьбе смотрят девочки, как танцует, вот, особенно если танцовщица, профессионалка, от нее можно многое что взять. И А вот, кстати, движение. про свадьбу вы заговорили. Вот расскажите немножко, как свадьбы у вас проходят. Какие обычаи есть? Вот есть у вас сватовство, например. есть. Как это проходит? Есть, как обычно у всех цыган, у всех православных людей, так и у нас. И сватовство есть. То есть вы соблюдаете все православные праздники? Можно сказать и так. Там маленькие какие-то отдельные ситуации, которые они не слишком отделяются от таких людей, как от... А кухня, есть ли какие-то отличия? Вот, что любите готовить, девочки? мясо жарить. Шашлычки, да? Можно и так сказать. Можно и шашлычки, можно и так жарить. Почему нет? А вот говорят, что ромы очень любят лошадей. Вот. А сейчас наоборот, ромы любят машины. Мерседес. Ну, не обязательно Мерседес. Новая, хорошая машина, чтобы была. Ага. Ну, как правило, мы все ездим на стареньких машинах. Почему? Ну, потому что финанс. А вот, Сергей Константинович, вот по поводу образования, вот как сегодня ромы? Они, как правило, заканчивают 9 классов только, да? Дальше?
Ну, я хотел сказать, эта проблема очень большая. Если коротко сказать, то... Да, сегодня не будем Да, не будем ее о проблемах, но раскручивать, да. Но образование что означает? Уже взрослые люди, родители, которые сейчас стали родителями, они понимают преимущество образования и тот недостаток, и интегрироваться очень сложно без образования и получать там все блага или, допустим, двигаться дальше. Поэтому они стараются детей сейчас посылать в школу. Но многое зависит от культуры образования в той семье, потому что если родители строго относятся, допустим, в этом плане, то и ребенок будет учиться. Родители должны дать шанс этому ребенку, чтобы он имел более лучшее будущее, чем чтобы не проходил через те сложности, которым приходится проходить необразованным людям. А что касается, как девочки научились танцевать, тут тоже роль родителей очень большая. Если в семье у Валерия всегда играли на гитаре, всегда танцевали, проводили время, можно сказать так, за своей вот настоящей цыганской традиции, то поэтому и дети это возьмут. Если нету этого примера, то и тогда и не будет. Поэтому всем ромам желаю быть примером для своих детей, чтобы дети имели лучшее будущее. А скажите, вот в заключение уже, что бы вы пожелали всем ромам, ну и телезрителям нашим? Заключительное ваше слово. Ну и перед праздником 8 апреля. Я в думаю. песне кое-что высказал и, наверное, много высказал и дал понять людям в этой песне. Вот, а так от себя могу сказать, чтобы счастье, здоровье, чтобы не разрушались семьи, чтобы они держали семью крепко в руках, чтобы не отпускать своих детей, чтобы уезжали. Песня была немножко жалостная ваша. Почему? Это старая цыганская песня. Она говорит именно о тяжелой судьбе? Ну, не о судьбе, что цыгане поменялись и что-нибудь тянутся они в ту веселенькое. сторону. А что-нибудь веселенькое нам Можно спойте. и веселую. Чтобы не заканчивали передачу на такой грустной ноте. Да. И передадим Все-таки слово Рома. нашим кишиневским гостям, потому что время ограничено. И девочки еще рассказывают, Ай да ну да ну да най, ай да ну да най, ай да ну да най, ай да ну да най. Ай душа греется, руку жидку, ай душа греется, чайки пьют, ай да ну да най, да ну да най, ай да ну да най, да ну да най, ай теперь люди не ломайся, сарпы на голова собирайся, ай да ну най, да ну да най, ай да ну най, да ну да най, а пусть на деревне по большим хаткам, ай они забаловать чавуры гитас, ай да ну най, да ну най, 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 ай да ну най, да ну най. Все, спасибо вам большое. Ну что ж, уважаемые телезрители, вот на такой веселой нотке мы заканчиваем нашу передачу. Напомню, что сегодня у нас в студии были Сергей Константинович Думиника, председатель общины ромов в Гагаузии, Булудой Валерий Дмитриевич, заместитель председателя общины, и члены общины Виарика Митаки, Булудой Даниела, Булудой Феличия и Станку Василий. Спасибо вам огромное за участие в нашей программе. И прощаемся, передаем слово в центральной студии. Спасибо, Елизавета. Красивые девочки танцуют, красивые песни. Ну что ж, мы подходим к концу нашей передачи. Я просто вынуждена вам предоставить заключительное слово. Господин Букур. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех ромов, Молдавии, желать их счастья, благополучия в их семьи,
здоровья и, конечно, богатства побольше. Господин родитель. Я бы хотел поблагодарить Сергея, наших коллег, комрадов за то, что они вот организовали себя и показали нам все это. И хотелось пожелать им, всем, каждому из нас, чтобы у нас, чтобы мы проявили свое терпение, чтобы мы старались быть добрыми, чтобы мы старались помочь друг другу в трудных ситуациях, потому что у нас есть очень много таких. А также проявить уважение ко всем и стараться быть сильными ко всем невзгодам, ко всем ситуациям, которые у нас есть в этой жизни, встречаемся, а также все, что самое хорошее, даровать нашим детям, потому что она наше будущее. Спасибо вам большое. Ну что ж, я напомню, сегодня в нашей студии был господин Николай Редице, председатель Ромского национального центра, и господин Ион Букур, наблюдатель по правам человека. Также с нами на связь вышла наша студия из Камрата, наши коллеги из АТВ Елизавета и ее гости. Спасибо вам большое. Всех ромов с праздником. Ну а вы оставайтесь с каналом Регионал.